Я пройду. Я бы, конечно, предпочел партиечку в преферанс. Но раз вы настаиваете... Как проходит встреча, Вилли? Товарищ Градов ведет переговоры. Итак, аукцион пройдет с 10 по 14 февраля. Побеждают самые высокие ставки. Количество победителей и ставки общие для всех серверов. Главный лот – эсминец гремящий. И это еще не все. Но как тебе это удалось? Я пройду. Товарищ Градов ведет переговоры. Делаем ставки.